Также по итогам этого совещания было принято решение отремонтировать самую древнюю мечеть России, которая находится в Дербенте. На эти цели из федерального бюджета выделят 323 миллиона рублей. Построенная арабами в 8 веке Джума-мечеть является самой старой на всем постсоветском пространстве и входит в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Мечеть расположена в старой части города и представляет собой архитектурный ансамбль, где помимо нее есть еще медресе и жилые помещения для имамов. Ремонтные работы запланированы с Нового года и завершатся к 2020 году.